Вывески с башкирскими родами в татарских деревнях вызывают возмущение. Чекмагушевский активист высказал свое мнение об антитатарской политике в Башкортостане и призвал Радия Хабирова уйти в отставку. В 21 веке навязывать татарским селам племена в голове не укладывается. Воу, давайте полегче. Почему, когда я захожу на отдельные СМИ Татарстана, хочется сказать: остановитесь! Трудно оставаться в стороне, когда моська лает, а слон молчит. Но тут же явное избиение, а мы подставляем вторую щеку. Давайте попытаемся трезво оценить ситуацию. Я обратился к политологу, а также собрал самые горячие высказывания на эту тему за последние пару дней. У нас лишь факты, выводы делайте сами. Новой темой для политизированной провокации казанских экспертов и их фейковых аккаунтов, причем как внутри региона, так и в Татарстане, стала установка стел с башкирскими родами. Глава республики анонсировал их в своих социальных сетях, подписчики главы приняли новость по-разному. Весьма справедливо указывали на состояние дорог и общее социальное положение жителей, но в целом новость приняли со знаком плюс. Современный дизайн и единый стиль приветствуются во всех международных компаниях. Все это очень хорошо вписывается в стратегию башкирского народа, точнее стратегию развития башкирского народа, которая была не так давно принята и Всемирным Курултаем башкир. И вот только недавно, буквально позавчера, ее обсуждали на президиуме Академии наук Республики Башкортостан. Все рецензии получены в основном крайне положительные, и особенно широкий и положительный резонанс она имела, как ни странно, в татарской аудитории. Считается даже общим местом говорить о том, что эта стратегия значительно превосходит аналогичную стратегию развития татарского народа и так далее. Это не мои оценки, это вот оценки именно татарской и татаристской, то есть татарской националистической публицистики. Вот. И были даже целые ток-шоу на ТНВ, в том числе на центральном телевидении Татарстана, где прямо говорилось, упоминая об стратегии, что в Башкирии надо учиться. И вот вдруг появилась такая попытка подать вот этот случай со стелами в исключительно негативном ключе. Ну какие тут вообще могли быть претензии к ним? Но среди сотен одобряющих комментариев конкретные активисты решили, что это повод для новых кричащих заголовков. И тут Остапа понесло. Давайте по порядку, вот только вдумайтесь. Нападки на татарскую культуру и попытки насильственной башкиризации через предстоящую перепись. С таким заявлением выступил господин Нуридинов. Но что плохого в том, что установлены новые объекты стелы с культурным компонентом? Мы ведь не в Чечне и даже не в Казахстане, где до сих пор сохраняется статус за конкретным представителем рода. У нас нет никаких привилегий. Например, катайцу не положено директорское кресло, а сыну гайнинца бюджетное место в университете. Это лишь повод начать изучать историю предков. Разве стела может изменить самосознание? Да и самое забавное это то, что на стелах установлены не национальности, а названия родов, которые казанская пропаганда называет своими татарскими родами. Вот убедитесь в этом сами. Так в чем же проблема? Пропагандисты Казани сами себе противоречат? Но на этом не остановились, идем далее. Вот, например, Ильнур Миргалеев считает, что вопрос установки стел нужно расследовать и обсудить с участием двух республик. Цитата. «В татарских районах установлены стелы с указанием башкирских племен. Отсюда вопрос. Казань на полном серьезе воспринимает Башкортостан своим филиалом? И неужели официальная Казань одобряет националистические игрища этих общественников, или они просто выпали из-под контроля? И почему Татарстану нужно что-то расследовать в другом субъекте? Да и к тому же с фактом существования самих родов никто ведь и не спорит. Большой отклик у местных жителей республики вызывают съезды башкирских родов. Всемирный Курултай делает большую работу. Вместе с ними я пообщался с представителями рода Канглы в Буздяке, Гайна в Пермском крае. Свое мнение по поводу стел высказал и известный политолог Дмитрий Михайлович Ильиченко. Его слова: «Считаю важным, чтобы вся межнациональная республика знала и уважала этническую историю нашего общего края, потому что уважение к своим корням и генеалогии своих земляков – это хорошая профилактика от манкуртизма». Это ведь только часть тезисов, которые взяли в оборот казанские этнонационалисты. На мой взгляд, очень похоже это все на весеннее обострение. Плюс ко всему складывается ощущение, что перепись перенесли с апреля на сентябрь, а сконцентрировали
концентрированная пропаганда и провокации остались по расписанию, то есть аккурат за неделю до прежней даты. Вдогонку и фанаты Акбарса, которые перекричали башкирский гимн. Фердус Тимаев из бытового конфликта по отмене концерта обвинил весь Башкортостан вместе за Куштау, хотя его коллеги прекрасно собирают полные залы в Башкортостане. Теперь дошли и до стел. Но если же посмотреть со стороны, то ведь уже больше 15 лет у каждого района есть свой герб. Теперь появились стелы у башкирских родов. Было бы неплохо, если такие же атрибуты появились у других народов в соседних республиках. Например, в Удмуртии. У них ведь тоже есть свои рода. И напоследок, в сети наткнулся на интересный скриншот с эфира телеканала ТНВ. Судя по картинке, там наш эксперт Миргалиев на полном серьезе обсуждает тему, что, оказывается, Башкортостан-то безнын жерлер, что в переводе означает «наши земли». Здесь, я думаю, комментарии излишни. И все-таки как хорошо, что по всей республике Башкортостан мирно живут и здравствует более 120 национальностей. Хочется только сказать, что было бы неплохо изучать историю своей семьи и народа, отличать реальные проблемы от провокаций заинтересованных лиц. Это Батыр Шоу. До скорой встречи. Спасибо за внимание.